разведал, дрон запустил. Немного не дошел до вершинки, не успел бы спуститься. Все, теперь спуск. Наши ребята уже пошли.
Да? Есть, есть. У нас здесь чай замечательный. А, нет, спасибо. Вино яблочный торт замечательно, мы его выпьем. Елена распечатала. Мира, как говорится, всех приложил. Здесь такое восхождение. Ну, это... Чуть-чуть осталось, буквально минут 10-15 ходьбы. Не успел я. Нормально, там
1100, 1000 поднялся спокойненько. Короче, 1000 наверху по 2860. Где мы поднялись? 2860. Больше 900 метров поднялись. Мишкины какая 1120, 1120 километров, 120. Если бы не такой крутой подъем был бы. Да, еще Ну, и это сегодня СПУХЕ. был тренировочный у нас поход. Ну, очень тренировочный. Время без 10:03. А нам Ой. еще спускаться и спускаться. Да нет, не так Собрать. уж там мы спустимся дальше уже там. Мы Давай. 4 будем внизу уже. 5. Что дальше делать? Я же Убирать будем куда? А куда? Налево или направо пойдем? Направо, направо, вот туда, направо. А здесь это скалы большие. Мы их не исследовали, зачем? По-моему, вот так ненормально. Что мы хотели отсюда разглядеть? Какие ущелья? Вон то интересно, что за ущелье? Куда оно выводит? Сверху не растет. Не знаю. Он на дорогу в Сары-Айгыр выводится? Дорога Сары-Айгыр живот. Нет, ну до того, как она с Сайрамского повернет. Это может Сайрамская? Да нет. Сары-Айгыр повернули, а это, наверное, на Сайрамская. Нет, вот Сайрамская там за бугром вот этим. Не может быть так быстро Сайрамская. Да и она узковато, смотри. Почему? Вон, видишь, внизу это такое. За крайней левой дорогой. Не буду спорить. Втором площадке, говорю, поэтому сами. В прошлый раз тоже такой же крутой спуск был, в прошлое воскресенье, когда мы спускались. Тоже вот так идет, потом обрыв. Нам повезло, у нас там эти СПУХЕ, шаг ступил, метр проехал. Да, да. Хорошо, когда спускаться. Да, спускаться. Ну, конечно. Как Мишка тебя носит это, наверх поднимает? Ну, говорят, одинаковая скорость, а ты бежишь низко, что вверх, что вниз. Одинаковая скорость, говорит. Но когда он бежит, если бегает от страха, здесь кишечник опорожняет. Поэтому говорят, медвежья болезнь от страха. Мы, по-моему, слишком влево ушли, да? Да. Я тоже говорю Талгату, мы слишком влево ушли. Ну, пошли справа. Вот рукой подать мы внизу. Не, там это, обрыв, крутой видно было с той стороны. Пошли, давай, влево. Влево вот там. А там влево ущелье такое спускается. Гора тоже была рядом. Видно, какой там поставлен. Круто! Я снизу наблюдала за вами. Смотрела, как происходит. Ну, правильно. Называется женская солидарность. Ну, кто нам мешает? Паша нас поддержит, да, Паша? Да. Он говорит справа. Благоразумно молчит. Мне он сказал справа. Он не хочет никого обижать. Не только Миша тель. Дроны. Так красиво нарисовал. Не, логично спуститься там, где поднялись. Конечно. Логично спуститься там, где поднялись. Изведанно, что там еще? Велосипед изобретает. Пошли ту гору
Какую? Самый А ты дальний. как спустился-то? Этот. Мимо нас Товарищ. на горе полетел. И Но. потом мы потеряли. Не, я не долетел. Если бы я наверху был, связь была бы нормально. А также я здесь стоял. За горы, да? Да, из-за горы он далеко нету. Потом мы его не слышали. Так и что-то сказал, отдалённо. 500 метров дальше. А он потом еще как-то говорил. Не, 500 метров в высоту. А, высоту? А в длину, если преград нету, до 3 километров я летал. Да сколько? 3. Здесь как бы земля влажная, да? Ну, удивительно, там чуть-чуть ветерочек был, мы поднялись. Фоткались еще, шарком он разбивался. Сели кушать, не холодно, жарко. А потом начали спускаться, чуть-чуть ветерочек. Не было там наверху где-то. Чуть-чуть какой-то вот. Свежие снега. Этот самый Саня мне звонил, говорил, что это Тарас. Где-то там далековато был, и там снег идет. Вот когда холодно сильно стало. И вот сейчас видели свежий снег. Под кустиком, культурный. Ну там вот, здесь посвежее, там. Маловать только что-то. Делать нечего, не дать. Поэтому решил за горку перемахнуть. Какие маки не накормиться. Вот этот, кстати, камень был у нас в стороне. Право. Да. И там поднимались. Видите? Вот. А мы заезли не туда. Вот видите, как бы везде. Давайте вот туда вот пройдем. Вот. Есть. Конечно. Да. Давайте туда пойдем. Давайте. Здесь обрыв какой, смотрите. О, ну вот. Надо было нам вовремя. Да, тут вот еще был, да, вот такой вот опасненький. Нам нужно чуть подняться вон туда. Да. И обойти. Это очень круто. Что, на фото съезжать, а там неизвестно что. А СПУХЕ? Не.
Ма. Да ушли уже все коровы, блин. И быки тоже. И лошади. Ну, слава богу. Ой, ну тогда вон там стадо. Вон туда. Не в это стадо. Чай будешь? Буду. Тут Алгат переживает, что Паша целый день без чая. Он что говорил там есть? Есть А чего мы туда волшебный чай. поперлись? Может, нам надо было вот сюда? Но мы поднимались вот отсюда, вот слева, вот по этим холмам. Нет, мы холмам же и вот туда. сюда же поднимались. Вот, А вот, нам вот надо отсюда мы поднимались, вот так вот, и туда ушли. Не, А спускались напрямую. Мы вот туда же, да. Давай, наливай А нам чай. надо было вот, мы Паша смотрим, чай нам вон хочет. туда. Волшебный напиток. Давай, У Иры, давай. у Лены остались. Вот попили чая. 5 минут отдохнули. Блин, вон оттуда мы спустились. Офигеть. Почти километр 200 набора. Высоты по вертикали. И спуска столько же.
где можно будет. Раз водичка воды. Холодненько.
Мне тоже одно время нравилось возиться с электрическими схемами. Там отделали магнитные пускатели, реле. Насквозь вот так и пойдем сразу. Но а потом принцип понял и интерес пропал. Да, бывает такое, перегорел. Проскочили наших, не видели, где не слышали. Вроде где-то здесь должны быть или еще ниже. Так-то переговоры чисто либо. Ну да. Ниже может быть.